Друзья, приветствую вас! На связи Вариатор-центр Владивосток. А у нас в работе Toyota Allion, вариатор К311. Ну, точнее, с вариатором здесь все отлично. Машина приехала из Чугуевки, загудел подшипник, заехала девушка на сервис, ну и разводили ее на замену вариатора. Мол, шум идет из него. Благо догадалась позвонить нам. И вот приехала к нам на диагностику. Точнее, машину мы уже сделали, а дело было всего лишь в гудящем подшипнике ступицы. Тем более не припомнится нам, чтобы 311 когда-то гудел. Но всякое бывает. То есть ступицу уже заменили. Вот это старая лежит гудящий подшипник. Поставили контрактную. Хоть и не наш профиль работ, но все-таки девушка приехала с Чугуевки специально к нам. То есть, ну вот, устранили сразу на месте, как говорится. Так что вот такой момент. Ремонт вариатора оказался ремонтом ходовки. Все, конец связи.